Російські окупанти та озброєний ОМОН зі слідчими вдерлися до будинку Ібрагімових у Євпаторії о 9 ранку, буцімто для проведення слідчих дій. В будинку мешкають 9 людей, 5 дорослих та 4 дітей. Біля домівки почали збиратися небайдужі, знайомі та сусіди. Никаких комментариев от силовиков, ничего. Оцепили, как всегда получается, оцепили дом и проводят следственные мероприятия внутри. Никого не пускают, никого не выпускают. 57-річний господар будинку Алі Ібрагімов – підприємець, в родини продуктові крамниці. Старшого та середнього синів Мустафу та Абдулу забрали до магазина, де також влаштували обшук. Старшего сына Мустафу забрали в магазин, там тоже проходят следственные мероприятия. Я тоже с утра заезжал туда, двери закрыты, внутри силовики, никого не пускают, никого не выпускают. Что они там делают, есть ли понятые, нет ли понятых, об этом нам неизвестно. Після вторгнення силовиків дружині Алі Ібрагімова Гульвірі Ханим стало зле. Викликали швидку допомогу. Втім, адвокатів, які прибули для надання правової допомоги, силовики не пропустили. Сообщите, пожалуйста, следующий, кто ждет это самое. Вы запомнили мою фамилию? Аляра! Аляра, вы здесь? Это Эдем, адвокат приехал. До каких пор будет это продолжаться? И неужели в этом обществе сегодняшнем, да, что получается крепостное право никто не отменял? В нас, в нашем народе видят крепостных, что ли? Так получается? Что в любой момент можно прийти, забрать, арестовать, навесить ярлык террориста, экстремиста и так далее. Это очень возмущает, и хотелось бы услышать объяснение как официальных властей, так и органов, да, что же здесь происходит сегодня, где человек с внуками, с сыном, сына забрали, до сих пор никакой информации нет. Співробітники окупаційного центру протидії екстремізму у Штатському забрали середущого сина Абдулу з крамниці, де тривав обшук. Посадили до автівки та вивезли у невідомому напрямку. Він мешкає зі своєю родиною окремо від батьків. У березні 2018 року на адмінмежі Криму та Херсонщини його затримували ФСБівці та піддавали тортурам. Адвокати його відшукали у міському відділку окупаційної поліції. Пізніше окупаційний міський суд Євпаторії заарештував його на 3 доби за буцімто пропаганду нацистської атрибутики, символіки або публічну демонстрацію забороненої в Росії атрибутики. Было ходатайство о привлечении переводчика с крымско-татарского на русский и обратно. Однако суд в этом ему отказал, сославшись на то, что суд посчитал, что он в достаточной степени владеет русским языком. Решение обязательно мы будем подавать апелляционную жалобу, так как ни защита, ни сам Абдулла не согласен с вынесенным решением. Всем передает большой селям. Он с достоинством принял это решение. И надеюсь, что 3 дня для него быстро пролетят.